Мы приветствуем вас, дорогие друзья, и вот уже 24-й день, последний день нашего Адвента. Я тоже приветствую вас, дорогие друзья. Сегодня действительно последний день нашего Адвента, наша последняя встреча с вами. И мы хотим вас поздравить с этим великим праздником, начало всех праздников христианских, это Рождество Христово, и мы желаем вам всем, чтобы Христос родился в вашем сердце, в первую очередь в вашем сердце, и в вашем доме, и в вашей семье. И мы желаем вам всего самого хорошего, доброго и светлого в вашей жизни и в вашей семье. Мы благословляем ваши семьи, и мы верим, что следующий год он будет особенным годом для вас, потому что вы много вложили в ваши отношения, целых 24 дня, и мы верим, что, как мы говорили в начале Адвента, что-то не может остаться без плода. И мы верим, что вы будете видеть результаты, и Бог воздаст вам, как написано, что Слово Божье, оно не возвращается тщетным. А пока давайте с вами подведем краткий итог того, о чем мы с вами разговаривали на протяжении всех этих дней. И мы говорили с вами, почему мы должны строить отношения. Да, мы говорили о взаимности, о балансе в семье, мы говорили о том, что мешает нашей близости, что создает нам чувство безопасности в отношениях, говорили об ожиданиях и реальности, говорили о ролях в браке. Говорили о позициях человека, ребенок, взрослый и родитель. Да, и призывали взрослеть каждого. Да, также говорили о безопасном пространстве. Говорили о любви и о вражде друг к другу. Да, и перечисляли вам языки любви. Их существует 5 языков любви, и мы желаем, конечно, чтобы у каждого были все 5 языков любви. Да. Мы говорили о границах в браке, очень важный урок. Говорили о том, что мы должны быть гибкими друг к другу и твердыми к библейским принципам. И ко всему плохому относиться с юмором. Да. Говорили о том, что важно проводить время вместе, об уроке о взлетах и приземлениях. Говорили о том, что мы должны быть своими людьми, доступными друг для друга 24 часа в сутки. Помните, Бог, Он сказал, что мы теперь свои Богу, и вот мы должны быть тоже свои друг для друга. Говорили также мы о том, что важно читать Библию, молиться. О важности прощения, о финансах. И совсем недавно мы говорили с вами об интиме. Это очень важные вещи, очень важная тема для семьи, для отношений. И говорили, конечно, о поглаживаниях и о том, как мы должны выражать свою любовь друг к другу физически и словами. И вот что мы хотим вам сказать. Мы вместе большие молодцы. Мы продержались, мы пробыли вместе 24 дня. Я думаю, что эти 24 дня были непростые дни для многих, непростое время для многих. Но мы это сделали, и мы были вместе, и мы провели вечера друг с другом. Мы, конечно же, не думаем, что раньше вы не проводили вечера друг с другом, не сидели за чашкой кофе или за чашкой чая, не собирались вместе в кругу семьи за столом, там, за ужином. Конечно же, каждый это делал, но в первую очередь мы говорим о том, что мы это сделали целенаправленно, подошли к этому творчески, и мы, конечно же, думаем, что это было интересно и полезно для вас. И сегодня наш последний день Адвента, но это не последний день ваших отношений, вашей семейной жизни. Да, и как Марина сказала, что это не последний день ваших отношений, и вы можете включить фантазию, проводить каждый вечер так же, как мы вам предложили в этом адвенте, проводить творчески, придумывать какие-то темы для разговора, собираться за ужином вместе с семьей, с детьми, общаться, молиться вместе, читать вместе Библию, рассказывать друг другу истории. Это очень важные моменты для укрепления брака и для укрепления семьи. И со своей стороны я еще поздравляю вас с Рождеством Христовым. Мы благословляем ваши дома, ваши семьи. Все это время мы молились о вас, каждый день молились о ваших отношениях, о том, чтобы в вашей жизни было больше Бога, больше Господа, больше общения, больше чтения Библии, больше молитвы. И о том, чтобы ваша семья, она возрастала, чтобы она развивалась, чтобы ваши отношения развивались, и чтобы вы были готовы к тому, что если в жизни вас ждут какие-то трудности, чтобы вы были, такое модное слово, в ресурсе. По мне, так это вполне христианское слово, чтобы вы были наполненными Богом, чтобы ваши отношения были близкие, чтобы вы были склеены друг с другом, чтобы вы были одной плотью, и чтобы вы смогли дальше идти по жизни и преодолевать все, что будет на вашем пути. С Рождеством вас! И мы прощаемся с вами. Не до завтра, а уже, наверное, до следующих встреч в следующем году. И мы желаем, конечно же, вам всем в новом году начать жизнь
по-новому. Так как мы всегда в конце года мы хотим в следующем году начать все по-новому, что будет по-другому, что что-то мы уже не успели в этом году. И мы желаем вам, чтобы в следующем году вы наверстали то, что не успели в этом году, и сделали еще больше в следующем. Аминь. Всего Благословляем вам вас. хорошего.